Всем привет! Я все еще в поиске интересного напитка на лето, и сегодня будем проверять очередной рецепт из ТикТока, и это клубничный айс-латте. Заранее заварила эспрессо, также понадобится лед, и самое главное это клубничное чудо. Посмотрим, что получится. Вот такая красота у меня получилась, и сейчас будем пробовать на вкус. Получился такой нежный напиток, вкус клубники там очень слабо ощущается, в кофе я вообще не чувствую. По вкусу как будто это просто молоко с легким привкусом клубники. Ценю где-то 3 из 5.